маленький стишок. Жили у бабуси два веселых гуся. Здравствуй, малыш. Я расскажу тебе сегодня новый стишок. Жили у бабуси два веселых гуся. Один серый, другой белый. Два веселых гуся мыли гуси лапки в луже у канавки. Один серый, другой белый, прятались в канавке. Вот кричит бабуся: ой, пропали гуси! Один серый, другой белый. Гуси мои, гуси! Выходили гуси, кланялись бабусе. Один серый, другой белый, кланялись бабусе.